Извиняюсь. Гаврилов Александр. Попова Юля за первое место по шашкам. Попова Юля. Шашки. Соркин Стас. Подольканов Николай. Шашки, плавание.
Смотрят с небес на меня, но не понять мою печаль. Не знаю то, что потерял я тебя. Где-то лондонский дождь, до боли до крика поздравляю тебя. И на каждой открытке я сегодня пишу: с днем рождения, Вика. А где-то лондонский дождь, до боли до крика поздравляю тебя. И на каждой открытке я сегодня пишу: солнышко жгучее, колючки, колючки, колючие. Нормально. Нормально? А вот так сейчас сделаю, костер не пропадет, смотри. Так, Понимаешь? нормально. Карман, карман.
А что ты хочешь-то? Танцевать, что ли? А что ты? А сейчас уже все, уже кирдык будет. Не видно. Димон, давай зажигай! Повернитесь ко мне личиком. А что так мало? А 6-й, 5-й отряд идет баиньки. Приятных сновидений. Все вспышки Никифоровны представляют. А представляете ли вы? Любимые пионерами. Я не вижу. А что скучили? Ты заорал, я думал, динамики порушат. Давай! Леша, тебя провожаю. Где микрофон? Так, вот.
Четвертый отряд отбой. Третий отряд. Через 5 минут уходит. Третий отряд. А что без этого? Плохо. Плохо. Правильно, правильно, Димона сними. Классно вообще двигается, чел. Вот снимаю. Камеру скажи что-нибудь. Отключите, пожалуйста. Ладно. Да-да-да. Это, заеби. Вот, не пойдет.